Здорово. Пудра. У моей жены такая. Спроси у Трэвиса. Он знаток женщин. Чашку кофе, пожалуйста. Одним словом, она была разрисована, а еще надушилась. Побрызгала себя чем-то. Так вот, едем мы по мосту Трайбору, и тут эта шикарная девица начинает меня чулкать. Врешь? Точно. А ты что? Вырубил счетчик и перелез на заднее сиденье. Потом расстегнул ширинку и спрашивает: знаешь, что это такое? Она говорит: это любовь. Ну, я и отымел ее по полной программе. Как она визжала, сказала, что в жизни ничего такого не испытывала, а потом дала $200 чаевых и номер телефона в Акапулько. А потом голосует Лилипут, одет с иголочки в итальянский костюм. И сам симпатяга, а с ним шикарная блондинка. Блондинка Лилипут? Нет, этот тип Лилипут, а блондинка высокая. Ясно. Слава богу. Лилипуты забавные, обожаю потискать лилипутку. Да? Смешной народ, вечно норовят сесть спереди. А потом сели два гомика, на 42-ю ехали. Оба в майках с блестками, спорить начали, орать. Один другого обозвал шлюхой, а тот вмазал ему по башке. Тогда я и говорю: у себя дома, за закрытой дверью, делайте, что хотите. Мы живем в свободной стране, вы люди взрослые, и, как говорится, каждый по-своему с ума сходит. Но в моей машине проламывать череп не позволю. Ясно? Мне неприятности ни к чему. Сказал бы, чтоб сваливали в Калифорнию. В Калифорнии, если два педика расходятся, один платит другому алименты. Неплохо, да? В Калифорнии жизнь не стоит на месте. Так вот, пришлось выкинуть из машины. А я однажды видел, как полицейский гнался за одноногим. Он был на костылях. Полицейским? Нет, тот, что без ноги, легавый, за всеми гоняются. Ты отдашь пятерку? Деньжищ-то, деньжищ. А я бы пустой приехал, если бы не прихватил в аэропорту Кеннеди парочку из Огайо. Повез их на Манхэттен через Лонг-Бич, они мне пятерку сверху. Народ шевелится? Еле-еле. Все, я поехал. Этот Эдди, владелец мастерской, он вышел и говорит: надо поменять покрышки. А я ему: да, они же совсем новые. Сосватай мне лучше свою жену, приятель. А его жена мисс Нью-Джерси, 57-го года. Вот почему нет запчастей. Добрый вечер. Здорово. Чарли. Колдун. Трэвис, у тебя клиент? Черт. До скорого. Счастливо, Трэвис. Hello, Travis. Здравствуй, Трэвис. Hello. Привет.